наш маникюр, если что-то будет как бы не так, так как это наше первое видео. Подписывайтесь. Сейчас нам нужно обработать руки антисептиком и поверхность. Сначала капаю Арине. Да, даже на поверхность и мне на ручки. Ну почему если бы на ручки никогда не... Так, давай, мы вместе все. Если что, перед этим мы помыли руки и даже поверхность. А сейчас мы нальем туда воды. И должен наш клей очень густой. Да. Капельку. Мы берем. Я правда пролила, ну ладно. А сейчас мы будем делать базу, для этого добавляем маслечко. И капельку пены. Мы ее добавляем для более воздушности слайма. Не остановлю. Все. Да, я говорю Арине, что делать. Потому что она мной управляет. Так, все, сейчас добавляем крем. Все. А я тут на камеру смотрю. Сейчас мы добавим для более аромата, извините мои руки, вот такой вот ароматизатор ванили. А еще на рука. Добавляем немножко ароматизатора. Она будет очень вкусно пахнуть. Сливочной ванилью, кстати. Оп. А сейчас добавляем ароматизатор. Загуститель, он у нас в пшикалке. Вот. Давай. Да, встряхни. Сейчас хватит. Сейчас мы вымешиваем слайм. Извиняюсь за такие мои ручки. Это делает только Арина. Извините за фон руки, но слайм получился просто превосходный. К сожалению, вот так вот он тянется. Очень классно хрустит и кликает. Давайте с него попробуем закрутить его розочку. Так как, ну, он, правда, еще недовымешанный немножечко, но, наверное, будем с вами вымешивать. Так, и делаем розочку. Да, розочка, конечно, не очень получилась. Вот. Сейчас мы будем это вымешивать. Посмотрите на мой идеальный просто палец. Так, мне кажется, мы зафигачим всю поверхность. Ну ладно. Сейчас мы добавляем вот такие блесточки. Только надо от них крышечку, короче, отвинтить. Угу. Перемешиваем. Ну вот, как мы украсили слайм. Я сейчас надеваю крышечку с нашим логотипчиком. Как он? Напишите в комментариях.